глянь, что делает. Опа! У тебя регистратор включенный, да? Да. Мужиков к тому подойди только. Ебаный в рот, блядь. Ух, чё? Не бойся, не бойся, не буду. Все. Сейчас. Что ж? Давай. Вау. Шауда. Ебать мой хуй. Как они так выезжают? Планули, что ли? Планули, еще надо. А? Еще. Машина. Ну-ка. Катан. Больной, что ли? Номера 969 КК. Педрила ёбаная.
охуенно, блядь. Блять, вот ты нахуй осел, бля, ну хоть ушли. Да у него было, наверное, лучше, чем будет. Это же самый проходняк. На тебе! Вот это шикарно он ему засадил. Красавчик. Вот зачем. Блять! Ёптать! О, сотый. А ты снимал? Нет, не слышу. Безнаказанности, безнаказанности, Просто на Блядь, и пиздец такая духота нахуй. Я ебать, сам ты, оба. Есть контакт нахуй. Ёбаный ты мудак, блять! Баран, сука, тупорылый, блять! Ты чё, блядь, не видишь, куда едешь, сука? Все, стой нахуй.